Итак, криптоэнтузиастики, ну что, рынок у нас растет, эфир у нас растет, эфир относительно битка тоже потихоньку растет на дневке. Это очень хорошо, но есть некоторые сомнения. Так, эфир относительно биткоина вот так вот выглядит все это. У нас здесь такой вот бычий вымпел. Это относительно битка эфир. Так, мы подошли к верхней части границы бычьего вымпела. И казалось бы, да, дальше рост, но есть некоторые но. У нас этот гребаный не дает мне покоя график эфир относительно биткоина лонги. Смотрите, у нас здесь конкретно прикрытие пошло. Мы подошли уже так красным блоком. Вот, если мы первый блок пробиваем, ну, уже полностью все, конечно же, лонги относительно самого битка будут закрыты. Вот если мы первый блок пробиваем вот этот вот, мы придем к значениям январь 24, вернее январь 25 года, декабрь 24 и январь 25 год. Вот. Если мы вот сюда вот опустимся, также у нас есть еще один момент, то что мы можем пробить вот эту вот трендовую линию, уйти ниже в этот второй блок. Запас хода здесь вообще маленький. Вот что. И есть некие сомнения. Мало ли, может быть, манипулятор уже что-то там будет манипулировать по-другому на рынке. Мы, конечно же, этого не знаем. Но эфир растет. Мы видим движение альткоинов, но не то даже движение, которое было у нас, например, в ноябре 2024 года и в декабре. Вот. Но не то. Это совсем не то движение, которое было вот здесь. Вот. Просто альта укаталась в днище. Там минус 75, и только мы здесь небольшое движение делаем. Сейчас даже некоторые альткоины, ну даже 2 икса не показывают. Вот. Это одно. Непонятно, что будет тут. Предполагалось, что у нас начнут потихоньку закрывать здесь лонги по эфириуму, и мы увидим плавный рост эфира относительно бакса. Но мы этого не увидели. Но лонги прикрываются. Есть еще один график. Лонги эфира относительно самого доллара. Если мы посмотрим, эфир относительно бакса, лонги. Здесь другая немножко ситуация. Здесь другая ситуация, и он выглядит, ну, вот так вот, в принципе, он выглядит. Это у нас на дневке, давайте на недельке глобально мы посмотрим этот график. Вот так вот, казалось бы, да. Вот у нас сентябрь 2020 год, ноябрь, декабрь 2021 год. И у нас пошло падение. Здесь тоже были набраны лонги относительно доллара. И пошло у нас падение, ноябрь, декабрь 2020 год, здесь уже конкретное падение январь 2021 года. Мы начали здесь конкретно закрываться и увидели альт-сезон. Май 2021 года падение закончилось. И сейчас просто здесь болтаемся, и этот график у нас, ну, ничего не показывает. Он не показывает, что были наборы лонгов, такие как, допустим, в 2021 году. Это у нас 17 год. И был альт-сезон. И здесь был набор лонгов небольшой. Вот. С этими лонгами немножко некая непонятка. Вот. Немножко некая непоняточка. Но здесь, если мы все это дело увеличим, на недельке вроде бы как здесь набирались лонги. Вот у нас июль 2024 года. Здесь был набор на 63%. И тут, в принципе, у нас, ну, есть куда еще падать. Тут еще 40% у нас есть некого падения. Мы можем сюда шлепнуться. Вот. Вот с этими лонгами немножко есть какие-то непонятки. У кого какие мысли, можете, конечно же, высказать в комментариях под видео. Будем с этим делом разбираться. Конечно же, хочется, чтобы эфириум у нас дальше рос, чтобы мы здесь достигли там 0,03 сатоши за эфир, чтобы мы подошли к трендовой линии глобальной, уже вот сюда вот, и пробили ее, эту глобальную линию, и пошли по целям. Там одна цель, вторая, третья, четвертая цель. Ну, на перехай, конечно же, я не жду, но хотя бы, чтобы мы приблизились к 0,075 сатоши за эфириум. Это было бы шикарно. И был бы хороший тренд альткоинов.
Вот буквально здесь небольшое движение, и уже альта просто конкретно зашевелилась с апреля месяца. Вот. А здесь у нас было небольшое движение, раскачка. Март 24 год, это у нас июнь 24 год тоже. Здесь была раскачка неплохая. Вот хотелось бы вот такое движение увидеть, как это было в 2021 году. Дадут ли они такое или нет. Но вот здесь вот лонги вот эти вот, немножко что-то оно, ну я не знаю, стоит ли на них ориентироваться или нет. Но относительно битка эфир уже конкретно подходит к своим донным значениям. Есть лонг у нас относительно доллара. Здесь особо таких изменений нету. Но набрали они лонг, держат в боковике, но не закрыли они. Вот. Кто знает какую-то отдельную информацию, можете писать, как проанализировать данные графики. Они очень интересные, конечно же, и стоит, конечно же, на них обращать тоже внимание, чтобы в дальнейшем иметь какое-то более сугубое понимание о рынке. И, конечно же, сам эфир относительно бакса, вот, выглядит у нас все здесь неплохо. Если на недельке здесь была разворотная свеча 7 апреля, если на месяце, то мы видим вот так вот в принципе. Разворотная хорошая свеча в апреле, поглощение, и сейчас мы опять идем вверх. Вот если нужно манипулятору, он просто палками сунет это все вверх безоткатно. Вот. На часе тоже у нас здесь все неплохо выглядит. Если мы включим, допустим, 4-часовичок, посмотрим, то в принципе мы подобрались к вот этим вот значениям, полностью практически поглотили слив, который был у нас в момент форс-мажора там на бирже Bybit. Сейчас подбираемся к имбалансу, но еще за это рано говорить, к имбалансу мы подбираемся. Есть интересные цели, это 3400, 3780. Здесь у нас есть гэп, огромный гэп, мы с Дофой его рассматривали. Вот. Ну и, конечно же, такой вот у нас нисходящий клин был здесь огромный. Мы выходим с этого клина просто вверх. Вот. Хотелось бы, конечно, на этой недельке, сегодня у нас только вторник, чтобы мы увидели движение, ну, вот так вот, раз, там, с поджимами на 3-300, чтобы мы подошли, вот, было бы шикарно. И здесь уже бы закрепились бы. Это было бы вообще шикарно. Дадут ли так? Непонятно. Но мы здесь длительный период времени стояли в таком вот боковике. Такой вот флаг можно представить себе. И сейчас вроде бы как мы с него уже тут сегодня выходим. Дай бог. Вот только не дают мне покоя эти гребаные лонги. Как с ними бороться, с чем их кушать, непонятно. Вот. И тут мы видим, что локально, если у нас было, мы видим, у нас была здесь вот раскачка, май 23 год, потом у нас падение, октябрь 23 года, опять чуть-чуть набрали, и опять у нас был рост, февраль 24 года, да, к марту мы подошли, вот. Здесь у нас было движение, мы прекрасно знаем, что альта здесь хорошо показывала движение. Также вот декабрь 24 года, да. Ну и здесь, если относительно доллара, то можно предположить, что у нас может быть закрытие. Примерно вот так вот сюда мы опустимся. Где-то будет здесь прикрытие. Вот так вот. Будем за этим наблюдать. Относительно самого битка, ну так вот все это дело выглядит. Казалось бы, да, что мы будем здесь вот показывать какую-то раскачку, как это было в 2021 году. Но они что-то, ну, не делают эту раскачку. Еще одно. Не хотелось бы увидеть такой сценарий, что действительно мы здесь сейчас отработаем все эти лонги, они подойдут вниз, полностью закроются и рынок уйдет на коррекцию. Потому как ни крути, альта все-таки показывала рост у нас. Глобально рост она показывала. Хоть даже большинство людей минуса в портфеле, но альткоины за год мы можем посмотреть, что, ну смотрите, XRP 362%, SUI 220, BGB, XLM, AVE. Ну, большинство альто показывало колоссальнейший рост. Если мы посмотрим, допустим, топ-200, здесь тоже, смотрите, есть рост. Дальше, если мы посмотрим топ-200 еще, вот тоже. Некоторые альткоины отстрелили. И очень хорошо. Здесь тоже мы можем увидеть
PEP какая-то монета, вообще 18 иксов, малоизвестная. И все эти альткоины, они отъедают ликвидность на рынке. Вот. Тут вообще SPX 13 тысяч %. Ну это просто трэш. Это просто трэш. Вот у нас. Ну, блин, просто сожрала сколько она капы всего рынка. Вот. За день у нас объем эфириум 9%, биток 1,6%. Будем надеяться, конечно же, несмотря на эти лонги, на силу эфириума, потому как эфириум должен показать силу. В 2021 году тоже все на него плевались. Я уже был в этот период времени на рынке. Все на него плевались, говорили, что это скамина еще та. Я думаю, почему скамина, почему скамина. Ну вот мы прекрасно уже это все дело ощущаем на собственной шкуре, что эфириум относительно биткоина скамина еще та. Мало ли, может, мы находимся на данный момент в том самом состоянии, где это было у нас и в 2021 году. Вот, если мы посмотрим на дневке, я помню, это было лето. Вот здесь вот так вот, да, все люди говорили, что это скамина. Эфир это скамина. Июнь месяц это скам, полный скам. И потом эфириум просто улетел вот сюда вот. И за собой потянул большое количество альты. И Луна, и Solana, и DOT, и Atom, и что только там, и Quant. Все, короче, стреляло. Все стреляло. Очень сильно стреляло. Но пока мы видим то, что эфир только вот здесь вот что-то начинает движение какое-то свое. Будет ли дальше продолжение движения? Не знаю, будем смотреть. В принципе, вот так вот. Такие вот мысли. На данной прекрасной ноте будем заканчивать. Хотел вам поделиться такой вот информацией по поводу этих лонгов. Кто знает, с чем это кушать, пишите рецепт в комментариях под видео. А на данной прекрасной ноте будем заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем пока, до связи и мирного неба.